Всем привет! Уже записывал одно видео на тему обработки торцов. В общем, как я это делаю и какие средства использую при работе. Значит, в том видео я рассматривал вот такое вот финишное покрытие. Это Kenda Gloss от Kenda Farbian. До недавнего времени я использовал этот финиш и для покрытия лицевой поверхности своих изделий, и для обработки бахтармы, и в принципе для финишного покрытия торцов. Значит, как обычно у нас в работе получится так, что средство оно не на все 100% устраивает своими какими-то характеристиками. Касательно Kenda Gloss, это очень хороший финиш, на мой взгляд. Он устойчив к изгибам, отталкивает влагу. Значит, то, что меня не устраивало в нем, это он сложный в нанесении. То есть после того, как мы вскрываем им поверхность, после высыхания видно направляющие, как мы ввели, допустим, губку или там спонж с этим средством. То есть поверхность она не становится такой гладкой и зеркальной. Выходит, что есть все равно вот эти вот какие-то там полосочки направляющие. То есть очень сложно нанести это средство на кожу. Плюс этот финиш он на основе растворителя, и когда мы, к примеру, протираем, там, чтобы заполнить все поры, мы можем снимать краску с кожи. Вот. И тогда, допустим, равномерно окрашенный кусок кожи, он где-то высветляется, потому что снимается с него краска. И второй момент, из-за которого я отказался от этого средства, значит, это запах. То есть работать невозможно в домашних условиях, в закрытом помещении. Запах нереальный. И поэтому я решил поискать для себя какие-то другие варианты. Вот. Сейчас я расскажу, в общем, на чем я остановился. Итак, в общем, два варианта финиша, на которых я остановился для себя. Вот. Это претресина от Kenda Farbian и Edge KT от Fibbing. Значит, по каким критериям я выбирал их себе? Для меня очень важно, чтобы была простота нанесения. К примеру, если мы, допустим, нанесли какой-то неравномерный слой, вот, чтобы после высыхания покрытие оставалось ровным, без каких-то бугринок, там, дефектов, чтобы это не искажало общее впечатление о изделии. Вот. Второй момент, чтобы, допустим, если мы заполировали торец, чтобы торец таким и оставался после покрытия, чтобы держалась эта форма, и ворс, он как бы склеивался, не поднимался в процессе самого использования. Ну и, конечно же, возможность работать в домашних условиях, чтобы запах не был едкий, чтобы можно было с ним работать в закрытом помещении. Итак, начнем. Первым расскажу этот более бюджетный, значит, это претресина. Очень мне понравился финиш. Используется в Kenda Farbian, на сайте написано, что он используется для покрытия торцов кожи в обуви. Вот. Я купил себе такую небольшую емкость для пробы, и он полностью меня устроил на 99%. В общем, наносится достаточно легко. Я сегодня покажу в конце видео, как наносятся эти финиши и результат их по итогу. Значит, он довольно легко наносится, дает равномерное покрытие, и значит, и нету у него едкого запаха. Запах как бы есть у этого вещества, но
Этот финиш на водной основе, поэтому запах такой незначительный и не раздражающий. Вот. Второй финиш это HKT от Feeling. Тоже очень хороший. Кстати, все продукты, которые я покупал от Feeling, они ни разу не вызвали у меня каких-то негативных впечатлений. То есть все они устраивают в работе, идеально подходят. Один такой минус — это цена. Цена таких средств. Да, еще хотел сказать, почему я не остановился вот именно на Ресине. Она где-то, наверное, раз в 10 дешевле HKT, может чуть меньше, там, может раз в 8. Вот. Почему не остановился именно на этом финише? Устраивает всем, кроме того, что у него нету других цветов, вот только представлен в черном виде. И выходит, что если нам, к примеру, покрывать какие-то светлые кожи, там, коричневые, любого цвета другого, то будет черный торец, и мне такие изделия не очень нравятся. Для себя еще думал, такую рассматривал возможность, к примеру, уводить градиент от светлого в черный, и потом черным красить торцы. Но все равно на всех изделиях так не сделаешь, поэтому нужен как бы финиш еще для таких вот более светлых кож. И из-за этого как бы решил попробовать, купил себе HKT. Вот, беру его нейтральный, чтобы подходил мне под все кожи, под любой цвет. Классный финиш, похож на такой жидкий клей ПВА. Запах не едкий, наносится очень просто. Покрытие остается такое равномерное и без различных там дефектов. В общем, устраивает всем. Единственное, что как бы цена вопроса, но все его плюсы как бы покрывают этот недостаток. В любом случае, если, допустим, работать, делать как бы не такое большое количество там изделий, то его будет хватать достаточно надолго. Он себя как бы вполне оправдывает. Вот то же самое с этим финишем Preta Resina. Как бы все у него классно. Я бы, наверное, даже если бы был другой цвет, или, к примеру, он был бы прозрачным, то я бы, наверное, и не заказывал себе фибинг. Но так как есть только черный, поэтому вот два финиша, на которых я сейчас остановился и работаю с ними. Ну и сейчас покажу, в общем, как они наносятся и какой результат дают. Для примера взял два кусочка кожи ременной. Вот, одна черная, вторая такая светло-коричневая, называется коньяк. Торцы я уже, в принципе, в одном видео рассказывал и показывал, как я делаю. Значит, сначала снимаю фаски кожи вот таким вот инструментом, и потом, ну, в данном случае вот заполировал, вскрываю клей СМС и потом полирую. То есть получается вот такой вот вид. И здесь выходит то же самое. Почему не стоит оставлять вот в таком вот виде торцы? Со временем при использовании вот вылазят такие заусеницы, где-то цепляется, там царапается, и ворс поднимается, и получаются такие незначительные заусеницы. Мне это в изделиях не нравится, поэтому все равно нужен как бы финиш. Еще момент, почему не использую именно краски для торцов.
Вот там есть у Kendo Farben краски, которыми закрашиваются эти торцы. Мне нравится в изделиях, когда остается вот этот натуральный вид, видно количество слоев, которые склеиваются в изделии. И плюс еще очень сложно именно как бы равномерно нанести ту или иную краску на торец. В общем, есть специальные технологии. В домашних условиях это сложно повторить. И, у меня лично не очень получалось, поэтому я пришел себе к вот такому вот варианту. Сейчас я нанесу эти финиши и покажу уже конечный результат. В общем, апрет-трясина на водной основе. Запаха почти нет у нее. Наношу обычно вот такими вот ватными палочками. Вот, скрывается оно. И потом впитывается в торец. Можно один раз, можно несколько для усиления эффекта. Так, с черной понятно. И для примера просто нанесу на одну сторону светлой кожи, покажу, как это выглядит на светлых кожах, какой результат она дает. Вот. Сейчас еще один слой. Вот этот финиш, он, если я правильно понял, Kendo Farben позиционирует как краска для торцов. Ну, на самом деле, она довольно такая жидкая. Вот. Не похожа на те густые краски для торцов, вот, которые обычно у Kendo Farben. Так, и теперь эту закроем. И с одной стороны нанесу фибинг. Фибинг, он вот такой вот, похож на клей ПВА, только жидкий, такой разбавленный. Сейчас его. То же самое наносится просто достаточно. Вот. Я видел видео, где его наносят там специальным спонжиком в больших, таком, обильно довольно наносят в больших количествах. Я такой толстый слой не наношу его никогда. То есть мне достаточно. Так вот, главное, чтобы равномерно это все было, более-менее. То есть, если вы видите, вот сейчас есть у него там где-то больше нанесено, где-то меньше, но по итогу, когда он подсохнет, я уже покажу результат, будет все равномерненько. В общем, я сейчас выключусь и уже покажу вам конечный результат через какое-то время. Время высыхания прошло, значит, апрет-трясина высохла достаточно быстро, я не знаю, там за несколько минут. Для Edge KT понадобилось около минут 10, наверное, из-за того, что более толстый слой я нанес этого средства. Еще забыл сказать, одна из характеристик финишных средств для торцов, которая должна присутствовать в этих средствах, это устойчивость к изгибам. То есть, если, допустим, мы используем на ременных полосах, закрашиваем торцы, то чтобы при изгибе это средство, оно не
трескалось и разрушалось, там бывает отслаивается, вот, а оставалось таким же, каким оно было при нанесении. В данном случае, вот, если взять первую, это преторесина, на черной коже торец выглядит вот так вот. При изгибах есть незначительные такие микротрещинки, но это в большей степени, наверное, из-за того, что слой не очень толстый, и сам материал при изгибе, кожа, допустим, она достаточно сухая, сама трескается, и уже при этом вот эти вот небольшие такие трещинки возникают на финишном покрытии. Но, допустим, когда мы это все выравниваем, ту полосу, то у нас все остается так, как было. То есть для меня этого достаточно, и в изделиях это каких-то, не знаю, там критичных моментов не вызывает. То есть на черные изделия это просто идеальный вариант преторесина, лично для меня. Вот, теперь следующий вариант — это светлая кожа, тоже, вот, допустим, черная апреторесина покрытие. Тоже такой незначительный блеск получается, если попадает свет. Покрытие равномерное выходит. Что мне нравится еще в этих финишах, они не создают такую прям как бы искусственную такую заливку, то есть не создают вот этот резиновый слой, а можно еще просмотреть сам торец, вот его именно текстуру такую заполированную, то есть он получается все равно более натуральный. Вот, на изгибе. Вот здесь более явно выражено, допустим, через черный этот слой можно увидеть микротрещинки такие коричневые, которые появляются при изгибе. Но потом это все исчезает, и покрытие достаточно качественное. Так, и второй финиш — это Edge KT. Вот. Выглядит он вот так вот после высыхания. Если помните, то нанесение было неравномерным. Он, как мне кажется, впитывается, и очень красивый такой торец получается. Такое ощущение, что его как бы здесь и ничего и не наносили, но торец защищенный выходит, и вот при изгибах тоже можно видеть, что ничего такого критичного здесь не происходит с самим торцом. Вот. Все выходит достаточно качественно. В общем, для себя остановился на вот таких вот двух финишах. Если вас устраивает тот результат, который я показал, то могу рекомендовать эти финиши. Если в дальнейшем Kendo Farbian придумают прозрачную эту резину, то, думаю, можно будет вообще остановиться только на вот таком вот финише, потому что результат он дает достаточно хороший. Ну а пока для черных изделий использую Kendo Farbian преторесина. Для всех остальных цветов Edge KT прозрачный. В общем, если видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь, и спасибо за просмотр.